Благоустроенные кварталы и квартиры, озелененные улицы, искусственные водоемы и каналы создаются не только для красоты, но главным образом во имя здоровья человека. А мы сами? Всегда ли мы сами заботимся о своем здоровье? Что необходимо сделать, решить ряд проблем. Одна из проблем была... Лев Сергеевич, Да. значит, я правильно вас понял, что вы, ваши работы каким-то образом приблизились к вопросу о бессмертии. Это верная трактовка? Да. Воспитание детей – тяжелый труд и гражданский долг. И мамы, и папы все равно баловали своих малышей. Мечтали дать им то, чего были лишены сами. Правда, рожали все меньше. Thank you.